Прококтебель. Офонарили города от крымской ночи, в ее рассоле города, в ее рассоле города подошву мочит. Душа готова пасть ничком, но вещи камень, гостей встречает шашлычком, а не стихами. Лукавым временем прибой переполошен, в него когда-то, как в любовь, входил Волошин. Теперь здесь новый парапет, и пристань сбоку, и след на узенькой тропе, ведущей к Богу. Высокий склон непроходим от молочая, а мы задумчиво сидим за чашкой чая, и теплой каплей молока напиток белим, а молоко, как облака над Коктебелем. Друзья пришлют под Новый год привет с Тавриды, и будет радоваться кот куску с Тавриды, а нам достанется мускат воспоминаний, полоска теплого песка и свет над нами. Ты помнишь, как туда-сюда сновал вдоль бухты буксир, который все суда прозвали «Ухты». Он, громыхая, как кимвал, кивал трубою, как будто волны рифмовал между собою.